2.10. Но сегодня этот рекорд побит вот этим человеком. Ты можешь быть каким угодно высоким, и все равно будешь казаться... Собраться. Это голкипер покрикивает на своих, подача прямо во вратарскую. Еще удар, и мяч облизнул перекладину и летит за... Подкользина вообще идеально. Он, причем мяч точно ему в голову летел. Тут, наверное, даже футбольного опыта больше не хватило так подстроиться.